Что делалось при кашле и какую причину считали у кашля? Избыток влаги в груди. Ну, если это влажный кашель, да, с мокротой, то вот, наверное, да, избыток влаги. Лечение при сухом кашле. Леденцы из жженого сахара и фиалкового корня. При влажном сироп из айвы и солодки. И вот опять я сейчас вот хочу вернуться к тому, что в наше современное время до сих пор используются сладкие сиропы и солодка. Ничего не поменялось. Несмотря на то, ну, понятно, что многое поменялось, но тем не менее, вот эта солодка, она еще, как говорится, при лечении моих детей присутствовала.